Девочки, привет! Сегодня решила выйти в люди, так сказать, показаться вам сегодня решила. Не обращайте внимания, пожалуйста, на мою прическу, потому что нужно идти в парикмахерскую. Ну да ладно, я же включилась не для этого, я включилась с вами поболтать в очередной раз. Во-первых, хочу похвастаться, что сегодня у меня практически во всех моих контейнерочках зашли томатики. Представляете, только вчера я вам показывала, что там еще где-то одно семечко проклюнулось, да? Каких-то вообще там пустота была. А сегодня утром встаю, у меня практически в каждом контейнерочке проклюнулись томатики. Светик Миронова звонит. Светик, привет! Ты всегда звонишь вовремя. Так, все, я снова в камере, снова с вами поговорила со Светой. Тоже меня Светик потеряла. Спасибо ей огромное, что звонила мне, интересовалась моим здоровьем. Кстати, вчера такой классный у нее ролик вышел. Или, может быть, вышел не вчера, а несколько дней назад. Но я его только вчера посмотрела. Они, конечно, с Настей там молодцы. Такое шоу устроили. Я так хохотала над ее этими зайцами. Вот если не видели, девчонки, зайдите, посмотрите. Прикольно вообще. Светлана Миронова, Красноярск называется у нее канал, если кто еще не знает. И там она раскрыла секрет, как же у нее так зайки шевелятся в камере. Ну, молодцы, конечно, вообще просто отдохнула. Вот посмотрела ролик и просто отдохнула всей душой, что называется. Ой, Светик, снимай такие сказки почаще, потому что, ну, они реально вот возвращают нас в детство. Ладно, все, начала с одного. Светик позвонила, переключилась на нее. Девчонки, хотела вам показать эти горшочки. Я тут до того, как заболела, ездила в Леруа Мерлен. С Олесей мы ездили. И горшочки я там прикупила. И хотела вот вам показать, потому что горшочки реально классные. Сейчас камеру опущу вниз на стол, чтобы вам видно было хорошо. Вот так вот сейчас сделаю. Тут у меня столик такой посевной. А я его сейчас, наверное, вот так вот вытащу сюда. Выкачу. Я тут посевы делаю. Вот так сейчас сделаю. Вот. Вот так вам будет видно. От окна сейчас мы с вами вот сюда заедем маленько. Чтобы не отсвечивало, да? Свет может включить. Что так лучше будет видно. Смотрите, девчата, я хотела вам показать. Тоже сейчас присяду. Я хотела вам показать вот такие горшочки. Вот такие. Я купила эти горшочки для себя и для мамы. Они, вот смотрите, разных размеров. Есть побольше, есть поменьше немного. Ну, повыше, пониже, да? Я купила себе и купила маме. Маме на кухню, потому что у нее кухонный гарнитур вот с такой волной. Обои на кухне вот с такой волной. И ей эти горшки прямо вообще идеально подойдут. Вот просто идеально. Василий, хулиган. Привет, снова я. Вот, короче, вот так же можно показывать еще. Ну вот от окна отсвечивает, девчонки. Как же мне сделать-то? Так, нормально? Чем уникальны эти горшочки? Чем они мне сильно понравились, сильно приглянулись? Смотрите, у них есть дренажные отверстия. В каком плане? У них, смотрите, есть вот такие ручки, вытаскиваются, видите? Вот. Вот такие ручечки. За эти ручки можно вытаскивать вот этот горшочек. И вся влага остается вот в этом горшке. Видите? Здесь, конечно же, вот они, дренажные отверстия. То есть керамзит насыпаем сюда вовнутрь. Естественно. Ставим
вот в этот горшочек. И вся лишняя влага стекает сюда, вот в это кашпо. Потом просто за вот эти ручки поднимаем. Потом просто за ручки вот так вот поднимаем. И водичку выливаем лишнюю, чтобы она там не скапливалась. Вот и все. Вот и все, девочки. Такая красота. Кашпо с дренажной вставкой называется. Вентиляция корней, защита растений от избытка воды, организация нижнего полива. Ну, это вот когда растения нужно поливать не сверху, а именно снизу. Когда мы ставим горшок с дренажными отверстиями на блюдечко, например, с водичкой, да, то в этом случае тут уже все, вот оно готово. Не надо ставить на блюдце с водой, то есть все внутри. Очень удобно. Вот. Вот в этот горшок я уже посадила цветочки. Вы долго будете беситься? Стоять? Стоять? Вот этот хулиганище гоняет малую девочку. А? Малую девочку гоняет бессовестный котик вот этот вот. Что за бессовестный котик? Что ты пыхтишь? Пыхтит. Вот так вот, злится. Он злится, что я его схватила. Да? Ты злишься, что ты не догнал Симу? Ну, что ты бесишься, Василий? А та из-за угла стоит, выглядывает. Ой. Сюда я уже посадила для мамы цветочки. У мамы скоро будет день рождения. Я надеюсь, что к ее дню рождения они уже взойдут. Да, я вот, кстати, уже один усик здесь вижу. Уже один усик здесь показался, но вам не будет видно, потому что он у самой стеночки, он беленький, как раз не видно будет. Что я туда посадила? А туда я посадила вот такие вот колбаски. Вот такие червячки. Вы знаете, кто это? Это кислица называется. Вот они уже с отросточками такие. Я сейчас еще вот в этот горшочек тоже вот такие посажу. Их у меня вот столько много. Жаль, что вы далеко живете. Я бы с кем-нибудь с удовольствием бы поделилась. Потому что их много. И вот такую кислицу я посадила маме. То есть вырастет будет красота. И она цветет белыми цветочками. Мне, конечно, нравятся еще сиреневые. Но сиреневых, к сожалению, у меня нет. У меня есть только с белыми цветочками. Олеся со мной поделилась. Спасибо ей большое. Поэтому буду их высаживать. Теперь в свой горшок, себе. И еще, девчата, вот такие купила тоже кашпо. Или как их назвать? Ну, это больше... А, нет, они горшочки. Просто здесь нужно дырочки им сделать. Тут есть... как это называется? Ну... Короче, тут отверстия еще не проделанные. Но они на метки для отверстий стоят. Их просто нужно сделать. И вот такое поддонце прозрачное. Я думаю, что вам там видно. Оно просто тоже снимается, и лишняя водичка потом будет выливаться отсюда. Тоже очень такие вот удобные. Я пока не знаю, что я посажу вот в эти горшки. Я сначала кислицу хотела сюда посадить. Но потом решила, что все-таки она будет лучше смотреться вот в таких горшочках, повыше. Поэтому посадила сюда. Ну, а в эти пока не знаю. Эти пока подумаю. А в эти же я, знаете, что хотела пересадить? Эту пепеломия, или как она, я уже забыла. Которая новенькие-то я себе на 8 марта купила. Но я их посадила в другие. Сейчас тоже покажу вам. Сейчас, девочки. Я вам покажу, куда я их посадила. Пепемия, или как они, девчонки, называются? Сейчас пойдемте. Вот они. Вот я их вот в такие посадила, девочки. Вот они.
Вот так вам будет видно. Вот я их пересадила вот в такие вот прямоугольные. Пусть они тут разрастутся хорошо, а потом я их уже пересажу в горшочки побольше. Я думаю, что сейчас, для начала, как бы им само то вот такие маленькие. В принципе, вот он неплохо тут, мне кажется, уже прижился. Очень даже такой вот он веселенький. Уже акклиматизировался маленько. И второй, вот такой вот. Тоже посадила в этот же горшочек. В такой же горшочек. Вот он, видите, какой красивый. Тоже хорошо себя довольно-таки хорошо чувствует. Немножечко болеет, конечно. Вот листики тускловатые немного, да. Но я думаю, что это все временное явление. Еще немного постоит и будет отлично. Все. Похвасталась вам своими растишками новенькими. Как я их куда посадила. И сейчас вот буду садить, девочки, уже кислицу. Еще знаете, что хотела вам, девочки, сказать? Еще купила вот такой от Биомастера удобрение. Называется Биостик универсальный. Органоминеральное удобрение в палочках. Это тоже мы с Олесей покупали в Леруа. Кстати, очень понравилось вот это удобрение. Воткнула кое-куда в цветочки. Надо еще обязательно поехать купить такой пакетик. Прямо, вы знаете, на глазах цветочки оживают. Прямо на глазах. Очень понравилось. Вот прямо рекомендую, девчата. Вот такое удобрение. Хорошее. Еще что купила? Сейчас покажу вам. Еще купила маме вот такую подставку в цветы. Опору она меня просила купить, но я забрала ее последнюю, и она немного, вот видите, такая искривлена. Но это ничего страшного, это же проволочка, ее можно выпрямить, потому что она была последняя. Их уже все разобрали. Такая трехэтажная она. Трехэтажная. Вот картинка, покажу вам поближе. Вот так. Вставляется в горшок и вовнутрь цветочек. Остренькие такие вот эти палочки у нее. В общем, удобная штука. Мне надо такую же тоже себе. У меня есть такая, вернее, мне ее надо принести. Она у меня на первом этаже лежит. Мне надо ее в щучий хвост вставить. Вот. А маме тоже вот такая вот нужна для цветочков. Она меня прям просила купить. Купила мама. Еще хвастаюсь, девочки. Сразу заодно похвастаюсь краской для волос. Уже видите, как я обросла. Надо краситься. Срочно причем краситься. Купила Гарниер в этот раз. Сразу вам показываю, пока коробку не выбросила. То уже потом меня спрашивать будете. 8-12 номер краски. Розовый перламутр. Решила вот такую попробовать. Она немного потемнее, чем я всегда крашусь. Ну вот попробую, девочки. Попробую вот такой. Но оттенок красивый такой, правда? Если у меня такой же оттенок получится, я буду рада. Попробую. Конечно, вам покажу. Краситься буду сама. Так. Ну что, займемся посадками? Смотрите, девочки, какие у меня помидорки умнички. Вот они сегодня все повсходили, как подснежники. Вот они. Потихонечку все начинают сходить. Тут петелька, там петелька, там петелька. Вот сегодня тоже достала. Все потихоньку всходят. И тут тоже всходят петельки. Вот правда, как подснежнички такие. Ой, какие красивые мне цветочки показывала Оксана Гураш. Присылала мне фотографию. О, пожалуйста, перец. Вот это вообще смешнючий перец. Сейчас я вам покажу.
Сейчас я вам вот про этот перец расскажу, девчонки. Это вообще, знаете, опять же, этот болгарский перец магазинный. Я его разрезала вдоль. Я его вдоль разрезала, одну половинку съела, а во вторую половинку насыпала земли. У меня там прямо вот это вот, как ее сказать, хвостик вот этот вот от перца с семенами, который прямо вот с этой сердцевиной. Я прямо эту сердцевину всю положила сюда в горшок и засыпала землей. Я даже не доставала оттуда семечки. И вот, понимаете, они вот так вот проросли. Я просто вот такой эксперимент провела. А еще хочу провести, девчата, эксперимент. Хочу вот этот перчик просто засыпать землей и посмотреть, прорастут ли вот эти семечки. Они у меня, кстати, тоже лежали в стакане с водой замоченные, вот только достала. И сейчас я их прямо вот хочу такую взять. Возьму сейчас контейнерочек такой по размеру подходящий и засыплю все это дело землей. Посмотрим, зайдут ли эти семечки. Просто ради интереса. Вот так контейнер поставила. Этот перчик, ну конечно, без семечки никуда, контроль везде за хозяйкой. И сейчас сверху засыплю землей. Так, и сейчас сверху просто вот так засыплю землей. И посмотрим, что у нас тут получится. Ну или не получится. Просто интересно, прорастет или нет. Вот так сделаю. Чуть-чуть вот так прижму. И будем ждать всходов. Побрызгаю немного еще водичкой. Конечно, часть у меня семечек обсыпалась. Но ничего страшного. Посмотрим, каков будет результат. Прямо очень мне интересно. Сейчас сверху пакетик надену и поставлю на проращивание в теплое место. Вот такая тепличка получилась. Ну что, попробуем? Сегодня у нас 16 марта. Хотела вам показать. И вот они вот так дружненько все выходят. Кто там спрятался, я не виноват? А? Кто там спрятался, я не виноват? Вылазь. Что, Василий? Решила, девочки, вот в этот все-таки я посадить кислицу. Горшочек. В такой вот, в лодочку. А вот в этот я сейчас драцену посажу. Дренаж насыпала на дно, керамзит. И сейчас вот грунт. Грунт у меня здесь вперемешку садовая земля и цветочный грунт. Цветочный прям такой с песочком хороший. Надо мне, кстати, просеять и в петунии добавить. Интересно, если я сейчас еще петунии посею, это уже совсем поздно будет? Или можно еще петунии посеять? Как вы считаете, девочки? Ну, их же можно потом еще же в теплицах дорастить, правда же? Когда потеплее будет. Потому что у меня вот бордовые вообще, по-моему, ни одной петушечки не зашло. Так. Я, наверное, сейчас разложу, потом уже буду поливать. Вот они. Выберу, которые уже прямо у меня с цветочками. Вы понимаете? Тут уже прям цветочки есть. Видите? Вот. Прямо с цветом уже. Вот эти червячки, кто не знает, их можно вот так чпок разломать и все, и по поверхности укладывать. Просто по поверхности, вам не видно. Сейчас, девочки. Так. Пусть будет меня не видно. Просто по поверхности вот так вот выкладываю. Эти вот червячки разрываем. Интересно, да? Мне тоже было интересно. Так. Вообще жирненький он какой. Прижирненький. Мне нравится этот цветочек. Красивенький такой. Я знаю, что многие не любят такие цветы, но за ними ухаживать, конечно, надо. Периодически их пересаживать надо. Но их же ведь можно потом будет летом на веранду вынести, у кого веранды есть. Тоже красиво будет.
Можно подвесить в кашпо куда-нибудь красиво. Не знаю, мне нравится. Все. Вот так, девчата, разложила. Вот так. И теперь сверху просто землей сейчас присыплю и полью водичкой. Они неприхотливые, эти цветочки. Но зато как бабочки порхают, у них листочки. Такие классные они, такие милые. Воздушные такие. Налила водичку. Леечка моя. Хорошенькая такая, прям милашка такая, да? Это мне Света Миронова привозила из Москвы. Света, спасибо тебе огромное. Мне так нравится этой леечкой поливать. У нее такой удобный носик вот этот вот. Прям очень удобный. И вот лишнее, ну, есть лейки, которые наклоняешь, и сразу струя такая, фу, летит, да? Здесь по-другому немного. Здесь она так аккуратненько поливает. Прям с удовольствием я ей пользуюсь. Ну и сама по себе дизайн такой красивый. Это она в Икее покупала. Ну все, пойду поставлю на окошечко. Пусть растет и радует мои глазоньки. Кстати, поставила не на окошко, а вот сюда на полочку насыпала земли. Надо вытереть тряпочкой сейчас. Сюда поставила на полочку. Кстати, кислице не нужны прямые солнечные лучи. Ей как раз таки будет комфортно, где солнечный свет будет рассеянным. Вот на этой полке. Так что здесь, я думаю, ей будет комфортно. Пускай всходят. А дальше разберемся. Звезда нагулялась. Да? Звезда нагулялась. Вон тот звездун тоже нагулялся. Сидит, ждет. Пождет, когда я его запущу. Причем сейчас открою окно, а он еще будет сидеть и думать. Заходить ему, его величеству, заносить себя в дом или посидеть еще подумать. Сидит. Сидит, ждет, пождет. Запущу сейчас, да, Симочка? Да? Подалась. Подалась. Вот так вот. Ноги надо помыть после прогулки. Да? Растопырила пальцы. Ну, заходи. Василий, будешь заходить? Пошли ноги мыть. На улице сейчас грязно, так ноги приходится им мыть постоянно. Хотела, девочки, драцену вот эту высадить сейчас, но передумала. Василий, прекращай! Потому что корешки еще не вылезли. Набухли. Вот здесь вот. Сейчас покажу. Вот эти места набухли, где корешки должны выйти, но они еще не вышли. Поэтому я, наверное, снова поставлю в воду ее. Еще немного подержу в воде. Как только корешочки появятся, буду высаживать. Пускай еще маленько постоит в водичке. Чуть-чуть попозже будем высаживать ее. Красотка, да? Очень красивая. Ну что, девочки, я сегодня посеяла виолу. Так, 2 вида виолы посеяла сегодня. Ну, у меня было 2 сорта всего лишь. Поэтому одна какая-то многоцветная, трехцветная, по-моему. Сейчас, подождите, девчата, куда-то засунула. Вот одну махровую из серии «Профессиональные семена». Она такая бордовая. Вот такая. Я вам ее показывала уже. Ее посеяла. А вторая, я ее, наверное, ту этикеточку убрала туда вместе с этим, с поддончиком, в который посеяла. С контейнерочком с этим. Та трехцветная какая-то была. Да, нет у меня ее здесь. Я ее, значит, туда убрала. В общем, 2 вида виолы посеяла. Потом,
Что я еще посеяла? Петунию я все-таки посеяла, девчата, бургунди, потому что, ну, красивая, а у меня она ни одна не взошла. Ну, успеет вырасти, значит успеет. Но не успеет, ну, бог с ней, что теперь делать, правда же? Все, виолу вот еще посеяла. Сейчас вот взяла семена, принесла сюда. Хочу немножко их тоже отсортировать, потому что они у меня все в кучке, и я вот путаюсь. Вы мне там дали много советов, какие семена сейчас уже можно сеять цветов, какие попозже. Я все себе записала в тетрадь, завела специальную тетрадочку. И вот сейчас буду отсортировывать. В первую очередь хочу астры посеять. У меня их много, всякие разные. Вот, поэтому вот сегодня уже не буду этим заниматься, потому что надо сесть поработать. А завтра с утреца пораньше, как я люблю это делать, встану и все астрочки буду высевать. Какие взойдут, такие и слава богу, потому что семена астр у меня старенькие, прямо очень старенькие. Поэтому, ну, буду пробовать. Я вот про сельдерей, девочки, черешковый забыла. Его же надо было уже, наверное, давно посеять. Но вот завтра я его точно посею. Вот. Ну, еще тут много чего. Но в основном у меня сейчас на очереди астры. А потом все остальное. Так что вот сейчас маленько их отсортирую. Мне уже будет понятно, какие мне нужно посеять цветочки в первую очередь, а какие можно будет и потом попозже посеять. Вот так вот, девочки. О, что я нашла. Гетероауксин. Источник органического питания для рассады, луковиц, черенков и саженцев. Ускоряет корнеобразование, усиливает рост корней, улучшает приживаемость. А я и не знала, что у меня тут такой пакетик лежит. Стимулятор корнеобразования. Плюс источник органического питания. Вот такая я, девочки, садовод-любитель. Даже не знаю, что у меня есть. Это мне вот, кстати, в драцену может подсыпать, чтобы она быстрее корни дала. Точно. Точно, точно, точно. Сейчас я это сделаю. Так. Ну и чем я сейчас займусь? Займусь семенами, и мне нужно будет пойти и сделать себе лечебную лепешечку от кашля, поскольку я еще все-таки до конца не выздоровела. Кашель у меня присутствует, причем хороший такой кашель присутствует. Вот вам продемонстрировала даже. Но это я не специально, девчат. В общем, сейчас пойду лепешку себе на грудь сделаю, и потом еще на ночь сделаю. Кстати, вам, наверное, тоже надо сказать, да, рецепт этой лепешки, может, кому-то пригодится. Но там все просто, девчата. Там идет столовая ложка меда жидкого. Если мед у вас не жидкий, то растопите на водяной бане его, чтобы жиденький был. Так, столовая ложка меда, столовая ложка горчицы сухой. Если боитесь, что сильно будет жечь, можно для первого раза и меньше, чем столовая ложка использовать горчицы. Можно там не полную ложку столовую. На свое усмотрение. Но главное, что горчица должна присутствовать обязательно. Потом, значит, туда идет мука. Муку можно брать любую. Хоть ржаную, хоть пшеничную. Примерно 3 столовые ложки. Но я всегда, знаете, как делаю? Я по одной ложке кладу и ориентирую. Ну, когда замешиваю, я смотрю по консистенции. Консистенция не должна быть жидкой, она должна быть прямо вот в лепешку собираться. Ну и лепешка прям должна форму держать. Иначе, когда вы ее положите на грудь, от тепла вашего тела она начнет расплываться, таять как бы. Поэтому делайте прям такую нормальной консистенции, прям лепешечка, чтобы была. И добавьте обязательно еще растительного масла туда. Масло я примерно столовую ложку добавляю. Вот. Ну, все жиденькое сразу, а муку уже постепенно. Муку постепенно и смотрю по замесу. Там, ну, обычно 3 столовые ложки уходит. И еще одну лепешку
тоже вам скажу рецепт, тоже пользовалась ей много-много лет этим рецептом. Еще Настена маленькая была, я ей тоже лечила, когда кашель, делала такую лепешку. Это вообще еще проще. Берете, отвариваете картошечку в мундирах. Почему-то это важно. Это вот рецепт еще, знаете, наша доктор, по-моему, давала, Настина, лечащая врач, когда она еще маленькая была. Или, может, я где-то вычитала, не помню точно, но знаю, что я ей делала эту лепешку еще вот с такого возраста, с малепусенького. Отваривала в мундире картошку, одной прям достаточно. И не надо туда больше ничего, просто берете какую-то ткань, кладете туда эту картофелину, вилочкой ее разминаете и на грудь. Ну, конечно, тканью на грудь, чтобы не сжечь так, естественно. Там можно полотенчико какое-то взять или что под рукой есть, что не жалко. И пока картофелина не остынет, она должна лежать на груди. Но как только она начнет остывать, ее нужно обязательно сразу же убрать. Вот это я прям запомнила, вот это условие. Прям она у меня в голове галочкой такой сидит, вот это вот. Обязательно, такой прям восклицательный знак у меня в голове стоит, что как только начинает остывать, нужно сразу же убирать. Вот ту лепешку, первый рецепт лепешки с горчицей и медом, то же самое. Кладете на полиэтилен, потому что, ну, масло, там все жирненькое такое же, мед. И потом этот полиэтилен на какую-то ткань. И кладете на грудь. И, конечно, нужно чем-то укутаться. Я вот шалью закрываюсь старенькой. И все. Хорошо на ночь такое делать. Прогревает очень хорошо. Прям очень хорошо. Все, пойду сейчас себе лепешечку сделаю. Похожу. И потом на ночь с картошки еще сделаю лепешку. Погрею маленько. Грудину. Можно на спину в области груди с той стороны сделать. Можно здесь. Кому как больше нравится. Ну вот это вам такая небольшая, на всякий пожарный случай подсказочка, потому что сейчас весна, все простывают, многие болеют, поэтому вот если пригодится мой такой рецепт, я буду очень рада. Вот видите, какой у меня еще кашель бывает, поэтому его нужно полечить. Ну все, девчаточки, прощаюсь на сегодня, наверное, с вами. Если будет что-то еще интересное вам показать и рассказать, я включусь. А пока